Да, забыл поздороваться. Так, где уголь? Да нафиг его нет. Да ну, не, я не верю. А, вот, господи, если пожар. Ну да. Сейчас быстренько до 3-го апнем, пойдем первого ребенка спасать. Заодно карту сделать надо. Сейчас я, когда сделаю карту, побегу спасать первого ребенка, я вас включу. Так, я спас первого ребенка. Блять, я не успел. Что за... А, господи. Ты куда? Так, первый ребеночек. Первый сундук, погнали. Да, еще первый... О, блин, карта. А, да, карта. Серьезно. Стейк. Ты не мочи. Прикиньте, сейчас круче лапка выпадает. Чё? Сейчас день. Ой, ночь уже наступит, я уверен. Ой, какая... Сейчас ночь. День наступит. А, нет, не так. Домик. Здесь с ним выпадет что-то годное. Сначала я сделаю этот стак, а потом... Не стак лучше, а потом сделаю... Ладно, сделаю все вот это вот. Ну, потом я вас включу. Обязательно. Так, что там? Если там что-то годное, лучше, чем... Понятно. Понятно. Я лучше стул заберу. Напишите в комментариях, кидаете ли вы стулья в костер. Так, ребята, я сейчас забрал вот этот такой хороший мешок и хороший топор. И еще плюс скрафтил 2 кровати и скрафтил... Ну и сделал 2-й верстак. Прикиньте, там красный сундук. Мне очень часто здесь выпадает красный сундук. Думаю, может быть и красный будет. Ой-ё. Мани. Погнали. Что тут выпадает? Вы издеваетесь? Ладно. Проехали, пошлите отсюда. Ой, лучше, блин. Бежим. Тут залейте, закроемся. Болтики. Мужской туалет. Кто-то деньги оставил. Мужчина, не ваши деньги? Ну ладно. Ночь приближается. Посадили светлячков по всей карте. Как круто! О, господи. Ты куда? Валера, ты куда? Хватило, спасибо. Что, погнали? Значит, до 3-го уровня надо апнуть костер. Ой, не костер, господи. Ну, костер тоже желательно апнуть до 4-го. И верстак до 3-го.
Без того, что в третьем, четвертом верстаке я бы просто не выжил, наверное. Так вот, вулканический биом. Тут очень много. Не очень, а очень много лута. Вот, еще патроны на винтовочку. Наверное, они на миг... Ох ты, жёкарный. Прикольно. Тоже прикольно. Угу. Как выбираться? Как выбираться? Говорю, как выбираться? Да ну нет. Да я же не говорите, что я застрял. Читайте мне героя. Я здесь застрял. Да, я здесь застрял. Как мне убираться отсюда? Как же круто застрять. Ну, как я отсюда вылезу? Только не говорите, что мне надо все заново начинать. Видимо, надо. Так, ну, короче, ребята, вы все сами видите. Тут у нас я уже выучила оленя. Выжил до 12 дня, спас 2 ребенка, построил 2 кровати. Олень запомнит вашу помощь. Она может пригодиться ему позже. Ну все, первый культистов залутал. Могу апнуть уже до 3-го. Поздравьте. Сейчас купим на хорошую кровать, потом биотопный процесс, потом гигантская кровать, нефтяная дымица. А дальше не знаю, что будет делать. Фигня страдать. Хи-хи. Я пошел поставить 3-го ребенка. Да, спасу. О, у меня есть же альфа-шкура. А прикиньте, блин, что будет со мной тут. Например, шкура медведя вот это как раз. За 2 минуты надо успеть. Ну ладно, давайте я вам покажу. Я вас остановлю на секундочку. Когда спасу 3-го ребенка, тогда включу. Итог, я спас 3-го ребенка. У нас немного, всего лишь 56 металлов, но это еще немного. И сейчас будем крафтить хорошую кровать. Я надеюсь, могу ее скрафтить. Все, я скрафтил кровать. Думаю, это достаточно. Пойду копить на верстак следующего уровня. Ах, да. Он же только будет. Нам нужно 2 культовых самоцвета. А у меня есть только 1. Это что значит? Правильно. Мы идем лутать замок культистов. Блин, я сдох. Ну ладно, ребят, надеюсь, вам понравилось видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Удачи в новых видео. Пока-пока.